Хорошо горит. Вот это мы дров с тобой набросали. Ты, может, лучше положи его? Не? У тебя вон сколько палок. Бросай в костер. Только близко не подходи, Игоречек, бо это огонь лучше сподвет. Ага. Ты смотри, куда костер дует, и с другой стороны подходи. Вот ты сейчас видишь, вот тут вот можно сейчас стоять, вот здесь вот. Ну что он в ту сторону дует. Разгорелся, да, как? А ну. О, здоровенный какой костер у нас. Видишь, как мы у бабушки дрова хорошо запрятали? Что нам хватило теперь. Молодцы мы, да? Что, тепленько возле костра? Почему моя палка не разгорает? Потому что на нее еще огонь не подул. Можешь сесть посидеть. Я же там подпалю. Так он не загорится.